тоже дело проверим. Да, рыбка и вправду сегодня прям козлит. Ни в какую не хочет она сегодня к нам идти. Ну, у тебя проклевывается, да, смотри, так регулярно. Да я вот сейчас что-то закинул. Ну, то ли... ну нет, кормушка-то упала уже давно. Опять 2 раза еле-еле дернула. Я говорю, козлит. Причем на красного этого опарыш. На меня крючки я посмотрел, это не пинхук, это эти камацу, которые вот эти. Слышишь? Их поставил? Угу. Ну, у него плюс-минус форма такая же, как у пинхука, только, мне кажется, проволока потолще. Потолще? Угу. То есть такой потяжелее, да? Ну, да. Ну, я смотрю, у тебя и на легкий-то. Ну, не знаю, я вот этот, если маленький ставлю прям. Ну, я вообще начинал с 12-го банана, и как бы все было нормально. А ну тихо, да и мужики говорят, что у них леска-то толстая в целом. Да там и крючки, я думаю. Карпова. Возможно, возможно. Сапурова. Ну, погодка прекрасная, вообще ничего не скажешь. Я просто сижу и вот кайфую, смотрю туда. Сегодня вышло солнышко, и оно сделало весь день просто. С утра было пасмурно, да, так? Да. Да и в целом облака заходили, как будто бы на дождь. Не знаю, насадка все идеально. Все отлично. Так. Мне насадку, поводок снять, заменить, так сказать. Вот сейчас маленький поставлю крючок. Не знаю, уже из-за того, что они золотистые такие, как латуневый цвет такой. Это у нас... Да, не кирпичи решил закидать. Да, не дам. Такой боец у нас. Иголочку помогла нам снять. Поводочек. Вот это привяжем сейчас. Тут вроде леска, единичка вроде стоит. Ну все, ну этот пускай побудет в отставке. Крючок. Оп. Ой, вот этот маленький прям вообще с ним поаккуратнее. А рыбка вот у берега. Че, 45 метров своих кидаетесь тут. У нас по плавком начинать есть. Ладно. Рыбка вот, буквально у берега. Как катапульта полетела. Как выстрел просто.
Опа, кот пришел опять. Мгм. Так, ну что, поймали что-нибудь? Прыгай в ребят? садок. Такой домашний чей-то, да? Мгм. Ручной. Да его часто прикармливают. Ой, свежо так становится. Вот на том бы берегу, да, сейчас сидеть, там солнышко пригревает. Ну вот, видишь, какая кошка счастливая. Подарила тебе поклевку. Холостую, как правда. Ну, Ну значит, ладно. надо что-то Да это сделать с поводком. По-моему, он хвостом просто задел. Да я не думаю, что у него такой хвост был. Жесткий. Нежеванная. Ну, я высоко сижу, конечно, да? У меня сегодня затишье в буре какое-то прям. Перед бурей, затишье перед бурей. Свяжусь и поводочек пока еще один. Вот этот крючок попробуем. Как раз темненьким ушел. Такой. И не маленький, и не большой. И оборотиков достаточно. Вот. Ну, водичку смочить обязательно. Вот. И подзатягиваю. Че, клюет, по-моему. Да, а я сижу, крючки вижу. Это так всегда, знаешь, когда чем-то ты занят, о. Но это, к сожалению, сход, скорее всего. Потому что крючок маленький, как я и сказал. На нем я тоже сейчас вяжусь еще. Да, это сход очередной как бы. Но я почувствовал, был ударчик опять. Все как у тебя прям, да? Либо рыба аккуратнее.
Я уже не знаю на сегодня, чем удивить нашу Я рыбку. уже пучок мотыля насадил. Ну как пучок, штук 6. Даже в дип макнул. Не, я пока насадку не дипую, поклевки есть, вот на 4-й минуте был. Ну как-то такие они. Как бы рыбка как будто не стоит на точке. А может стоит, просто не хочет клевать. И такая тишина. Птички поют. А вот рыбка не клюет. Бывает и такое. Вот тебе и погода хорошая. Угу. А в Это- дождь, помнишь, с ветром сидели? Ага. Клевало. Причем ветер вообще лютый тогда был. Сколько-то 3 килограмма таскал, достойно так. Да и глубина была намного меньше. Заставляет понервничать, да, тебя? Ага. Да что-то оно прям трррр, и все. Бывает такое. О, Даня пошел тоже. Не. Ай, старт. Ну возьми по-мужчински. Не хочет, да? Хоть раз. Что, у тебя на бутербродик? Нет. Мотыля много. Прям не угадаешь, что она хочет. Да вот именно. О. Это нам сигнал о том, что пора перезабросить. Мы это и сделаем сейчас. Такой звук, наверное, микрофон. Хотя он у меня вроде. Ну ладно, потом прослушаем. Как говорится, козлит сегодня рыбка у нас. Вот прям козлит. Другими словами это не назовешь. Ну ничего, бывают и такие рыбалки. А бывают и перспективные прям. Кормушку по объемности поставил. Сидел на маленькую ножку. Потому что дозировочки не хватает. По объему побольше, может там мелочь съедается. Ну, были бы поклевки. Да нет, просто ей неинтересно сегодня. Сегодня, видать, такая погода, она такая гуляет сейчас. Думаю, я не буду клевать у вас сегодня, ребят. А ты сидишь, Скорее тут всего. бисквит, шоколад. Да там все уже, по-моему. Я называю это половить на нытье. Когда, блин, да почему не клюет? Вот у него клюет, а у меня не клюет. Что я делаю не так? Не знаю, ну что, начнем тогда. Что мы сладким проверяли, да? Может, дипами хуже сделали. Вот, может, вообще без дипов надо было начинать. Ну что, таймера не ставил? Нет, пока еще. Я сейчас Хотя пока я без забыл таймера. включить. О, что-то было. На камеру, конечно, не передать. Снимаю на телефон. Как говорится, что имеем. Все, сейчас быстренько будем пробовать. Сейчас 2 мотыля были. Такие разведчики. Сейчас попробуем белый красный опарыш. Вот
тоже хочу. Как мы с тобой говорим, Спартак, да? На Спартачок часто идет рыбка. Бело-красный поставим опарыш, посмотрим. А нет, вот на мотыля все-таки одного украла. Все-таки был обсосик. Опять же. Такой незначительный. Ну, наверное, рыбку предпочитает у нас. Белочку хочет поесть, наверное. Так что мы вот так 2 опарыша насадим. О. Ну, рядом аэропорт, да? Угу. Достаточно самолеты, да, так? В прошлый раз тогда еще ближе же сидели. Такая хорошая глубина. Ну, надолго, Ну, мы правда, тут кормушка, прям. Были, да, неподалеку? На 4 метрах, Получается, мы левее были? да? Надо понять, где деревня. Ну, мы были, да, на левее, и на той стороне мы были. Мгм. Почему у нас отчаяние было влево из-за этого? Это по реке, если брать левый берег. Ну да. А я так понимаю, куда направление реки? Так считается берег. Вот сходу что-то. Ну, я говорю, рыбка как бы в активность шла как будто. Дергала. Ну, я красного этого парика добавил. Кажется, она больше на красный цвет. Такая рыбалка сегодня, да? Надо ее каждый уговорить. Рыбка себя очень странно ведет. Да причем начиналось-то неплохо. Ну да, кстати. Бам-бам-бам. Потом утихло. Чем вообще на 12-й крючок клевало. Может, затишье это? Перед бурей сейчас будет. Проверим как раз новые микрофоны. У Данила обед. Данила, наверное, опять оторвался. Поэтому пошел Бывает. обедать. Не, ну погода сегодня шикарная, да? Смотри, какие деревья красивые Мгм. просто. Сделай фотографию вот этого. У тебя телефон под рукой? Да. Сделай прекрасную фотографию вот этого прям, этой картины. Это просто вообще солнышко. Просто кайф. Прекрасный день для рыбалки. Вот прям прекрасный день. Тихо. Ну, птички немного. Где-то там ворона каркает. Ну, вообще прекрасно, прекрасно. Да? Река как зеркало просто отражает. Умел бы я писать стихи, ой, я бы такие стихи писал бы красивые. Но я не умею писать стихи. Ну что у нас, рыбка что-то? Ну хочет, да, проснуться? Странно, конечно. Очень странно. Ну тут даже не тронуто. Ну то ли обсасывал. А парыш мне интересен. Да, насадка вообще не тронута. Просто как будто, ну давай бутербродик опять. Сделаем бутерброд. Это один мотыльник у нас будет.
И один белый опарыш. Как раз и крючок маленький. Насадка так будет выглядеть. Прям не знаю, наверное, на окно что ли попробовать перейти сейчас, посидеть. Прям рыбка козлит прям очень хорошо. Ну ничего, я думаю, мы что-то уговорим его. Ростислав, это ваш выход. Есть. Что-то маленькое. Обновим, наверное, тоже корм. Вот как раз заканчивался. Сейчас о, маленькая. Господин подлещик. Быстро. Да не вроде подлещик. Один контейнер у нас уже ушел. Ну, всем привет. Сзади нас Москва-река. Ну, сегодня унылая рыбалочка у нас, да, Ростислав? Ты грустно сидишь. Ага. Вот такие у нас турнирчики продолжаются. Сейчас мы покажем рыбку. Октябрь действительно, да, то пусто, то густо. Даже взвешивать не будем, там и нечего. Мы отдадим победу опять Ростиславу. Мы думаем, он побольше взял. Вот такие скромных 3 подлещика всего. Долго их мучить не будем, конечно же. Ну, килограммчик будет. Я имею в виду, они сразу все втроем. Такой уловчик скромный. Что, Слав, доставать тоже садочек. Рыбку сразу отпускаем. Я все надеялся, машина клюнет. Какая-то рыбу доставал. Килограмм, говоришь, у тебя был? Да, я думаю, ты опять в этот раз превзошел. Ой, холодновато уже, да, так становится? Угу. Вот такие рыбалочки. Ну, я думаю, наверное... Я же тебе и говорю, что там. Ну, значит, ничья. Возьмем ничью, я думаю, по весу, потому что вот это такой хорошенький, пухленький, смотрите, какой прям, ой, такой. Один. Ну все, Такой был. давай, не мучай ее. Вон. Плотвичку как-то хотел половить. Да, платочка наловил. Вот такая рыбалочка сегодня у нас прошла, друзья. Такое бывает. Зато погодка сегодня стояла шикарная. Все кадры будут в ролике. Поэтому ладно, мы еще чуть-чуть посидим уже без садков, их пока посушим и будем тоже собираться уже домой. Наша ловля составила 5 часов, это вот 5-часовой результат. Такое бывает. А бывает и за 2 часа, да, Слав? Ладно, друзья, все. Всем пока-пока, всем добра, всех обнял, приподнял. До новых встреч!